недержание мочи у женщин. Это довольно серьезная проблема, которая, конечно, снижает качество жизни современной женщины. Но слабые мышцы тазового дна не являются причиной недержания мочи, как это в основном утверждается. И женщина, которая сталкивалась с подобной проблемой, знает, как неприятно внезапно чихнуть или даже просто покашлять. А первичные симптомы связаны с биологическим конфликтом маркировки. Это неспособность установить свои границы. Нарушаются границы территории. То есть, например, территория – это мужчина, на которого смотрит ваша подруга. И женщине необходимо пометить свою территорию. Это мое. Подтекание мочи или непроизвольное выделение мочи является лишь признаком того, что постоянный конфликт маркировки все еще не разрешен. Вследствие чего появляются вторичные конфликты самообесценивания. Связаны они с мышцами мочевого пузыря и наружного сфинктера мочевого пузыря. Это неспособность должным образом обозначить свое место. А я еще с этим мужчиной? Или еще не ясно? Или он уже точно не мой? И для того, чтобы избавиться от этого симптома неприятного, необходимо осознать, действительно мне сейчас нужно метить эту территорию, актуализировать свое настоящее, потому что, как правило, этот мужчина уже полностью ваш или вам на него пофиг, тогда программа уже не актуальна, и функции мышц мочевого пузыря и мышц сфинктера полностью возвращаются к работе. Женщины все это держат под контролем, так как границы территории больше метить не нужно.